Стать чемпионом Молдовы для нашего пуделя – это официальное признание безупречной анатомии, характера и груминга на международном уровне FCI. Ники трижды показал чудесные результаты как достойный представитель своей породы в 2 национальных выставках ЦАЦ и 1 международной ЦАЦИБ. 3 независимых судьи FCI оценивали папу нашего хвостатого семейства по строгим параметрам. Его анатомию, пропорции, шерсть, упругую текстуру завитка, ювелирный груминг, темперамент, благородные линии, живой взгляд и гордое, уверенное поведение в ринге. Пазл сложился, и 3 строгих судьи подряд отдали нашему пуделю высшие титулы. И теперь высокое качество настоящих и будущих щенков Ники гарантировано не просто строчками в родословной или безупречными результатами его ген-тестов, но и этим гордым, честно завоеванным титулом.